снимаю. Абсолютно. Стой, он тормозит. Видяху снимаю. Снимаю видео. Стоим. Она справа всего. Да. Но я хотела как бы, то, что дальше смотреть. Это же та самая поземка, которую так воспевали, так любили воспевать русские поэты. Самым первым, наверное, страшнее всего ехать. Все. Первый в колонне, кто вот у нас едет. Ну, 3 или 4 как минимум. Там Я точно вижу 3. 3 или 4. Я вижу 3, и 4 как будто что-то крупное впереди. Самое первое, самое страшное. Краев дороги вообще даже не видно. Да. 11 градусов. Еще потеплело, кстати, вроде. Было минус 18. Когда? Да, мы когда выезжали, минус 18 было. 14 же было. Нет. Потом минус 18 стало. 1, 2, 3, 4, 5 машин, 6 машин. 20 километров едем. Мы куда 20 приедем? километров в час, отлично. Ладно, вы говорите. Заправиться бы еще, а то у нас бензин кончится, вообще будет прекрасно. Замерзнем. Покрышки жечь будем. Да. Не страшно. Единственное, потом видео нужно будет как-то смонтировать нормально. Просто несколько моментов. Встречных, кстати, почти нет. Да. Ну, они тоже видимо с черепашьей скоростью. Стоим. Как фильм в этом «Мгла». Да. Настоящая мгла. Не хватает еще этих таких вот поворотов, в стекло выбились. Ну что, я останавливаю запись или как? Ну да, все. Так вроде понятно. Все, приехали. Да вряд ли так, чисто для внутреннего пользования, скажем так. На стеночку можно огрызочек В бросить. принципе, да. С парой фоточек.